Добрый день, дорогие друзья. Приехали река Карповка, покидаем Магнит. Посмотрим, все находки покажем. Ну, удачно. Ну что, первый заброс. Попробуем. Из Карповки попадает в Неву. Ну и пошли зацепы сразу. Байдарках люди плывут, а я что-то тащу. Ничего не тащу. Находка. Монетка. 2 рубля. Свеженький. Какая-то штука, там что-то зацепилось у меня, сорвалось. Где-то. О, какая труба. Это даже не труба, это пруд металлический. И вот еще какая-то штучка. Какая-то прокладочка, пробка и монетка. 10 копеек. Ой, гнилая все. Развалилась. Где мои монетки? Вот мои монетки. Иди сюда. Блин, зацепилась. Какая штукенция. Тащил еще прямо у берега, что-то подсоединилось. О. Опять кардан с крестовиной. Я уже доставал, только большой кардан с крестовиной. Ничего. Тут скользко уже стоит-то. Сейчас чайки нагруз наделают.
пусто. Ну, включим, когда что будет. Пробка, подарок из Африки. И железка. Солнце куда-то опять скрылось. Так навернуться не хочется. Еще железочка. Какая-то штука из плетеной проволоки. Да, все бросать. Ой, оно еще разваливается. Ох, какая плетеная хреновина. И длиной метра, наверное, 2,5. Вот развалилась на одну часть. Так сказать, на составляющие. И вот вторая часть. О, тут какие-то рыбацкие сети, что это такое? Ляпочки какие-то. Фу, перемазался здесь. Это какая-то фигня. Плывет из-за угла. Пробки все какие-то разные. Стали же пробки. Крутик металлический. Хорошо. Кувыркается. Кувыркается. Такой изогнутый пруд. Такой. Он закувыркался. Неудобно стоять. Две монетки, а монетки все свеженькие. 10 копеек подубиты, а тут 2 рубля. 2 рубля прям блестящие, как только кинули.
блестела там. Консервная банка. Как новая. Срывается. По нему скачет. Почистим водичку. Что тут еще? И пробка. Сорвалось. Дорогие друзья, были мы река Карповка, видали магнит. Покажу находочки. Куча находок. Вот такой у нас вид.